Огненным хоккеем эксперты назвали матч между Ак Барсом и Минским «Динамо». Для последних эта встреча стала заключительной в Кубке Гагарина. Уже на второй минуте на льду Татнефть-арены вспыхнула драка, задавшая тон всему периоду. В итоге он стал рекордным в КХЛ по штрафным минутам, но наша команда сумела сохранить хладнокровие и повела в счете. Уже к концу второго периода счет был 3-0 в пользу барсов. Казалось, Минское «Динамо» обречено, но гости не собирались сдаваться без боя, и штурм ворот Ак Барса дал свои плоды. Минчане отыграли 2 шайбы, но на большее не хватило времени. Толкаться надо, характер показали. Они что-то хотели там в начале 4-й игры, конечно, они боролись за их жизнь, грубо говоря, и мы хорошо удар потерпели. И играли туда-сюда, такой хоккей уже, как будто игра заканчивалась. Вот. Первый гол, второй гол, конечно, там, наши ошибки просто, и, конечно, потом, затрясло немного, как бы неприятно, ты 3-0 ведешь, тут за 3 минуты 2 тебя забивают. Мы не нашли где-то ключи, у нас был шанс в Минске зацепиться, преимущество было своего поля, там все было на тоненького, здесь нужно было, сыграть, особенно третью игру, такую самую важную, чуть-чуть по-другому. Казанский клуб оформил сухую победу в серии. На шаг стал ближе к Кубку Гагарина. Сейчас вся республика замерла в ожидании. Соперник барсов определится в паре Магнитогорского «Металлурга» и Нижегородского «Торпедо». В этой дуэли лидируют сталевары со счетом 3-1. У нашей команды есть больше недели, чтобы набраться сил перед следующим раундом плей-офф. Ребята молодцы, командная победа. Нашим болельщикам спасибо за поддержку. Важно восстановиться, отдохнуть. Что касается пауз, у нас есть опыт длительных пауз в сезоне, поэтому его будем использовать при подготовке.